Студенты без дипломов, педагоги без работы. В Министерстве образования решили, не все вузы одинаково полезны и взялись за оптимизацию. Теперь 53 высших учебных заведения оказались под угрозой закрытия. До мая они должны определиться со своей дальнейшей судьбой. Кто останется без права на обучение, выясняла Валерия Забирка. Здание старое, в аудитории холодно. Это это наша гордость, наша хитрость. Это класс синхронного перевода в Киевском институте переводчиков. Таких в столице два. Оборудование сделано своими руками лет 20 назад. Денег у УЗа немного, даже наушников хватает не всем студентам. В Вискольцевском международном университете финансовых проблем нет. Помогают зарубежные партнеры. Здесь хвастают известными фамилиями и регалиями, даже позвали лучших выпускников. Эти два, казалось бы, абсолютно разных вуза попали под одну гребенку. Оба под угрозой закрытия. Причина – слишком мало студентов. В одном учатся чуть больше ста человек, в в другом 276. Много работали над перекладами государственных документов. И зважаючи на нашу малую кількість, перекладывали и по тысячи сторинок за месяц. А мы думали, что в того, чтобы нас хотя бы выкликали и рассказали про такие планы. Что очень неприятно, что с нами не поговорили. К нам не приехал не хотя бы человек, не поинтересовался. От нас не попросили никаких объяснений. В принципе, это полностью нарушение прав высшего учебного заведения. В подвешенном состоянии оказались тысячи студентов и преподавателей со всей Украины. Мы не надеемся не не до последнего, нет. что наши вузы стоят. В Министерстве образования закрыть хотят 53 вуза, признаются, есть такие, что в черный в список попали незаслуженно, например, Висконсинский, но есть университеты, от которых, по сути, осталось лишь название. В некоторых случаях все учебные заклады просто какими-то конторами с выдачи дипломов, если это одна комната в жиловом будинку, да, или три комнаты в десятку то, выйти там про серьезный начальный процесс не идется. Таких лишат лицензии наверняка. Их студенты могут остаться без дипломов, преподаватели без работы. У достойных вузов вариантов два. Либо набирать больше студентов, либо присоединяться к более крупным университетам. Валерия Забирка, Александр Скиба. События. Канал Украина.